Проект Акцент на першому діловому у студії Юлія Кохан Вітаю вас сьогодні. Вся країна підбиває підсумки першого року президентства Віктора Януковича. Адже саме сьогодні виповнюється рік від дня інавгурації Віктора Федоровича на першому діловому триває марафон у студії. Зараз з нами народний депутат України, депутат фракції партії регіонів Вадим Колесніченко. Тож з ним і продовжимо розмову. Кожен може долучитися і поставити ті питання, які вас турбують. Телефонуйте за номером 207 47 53 і ставте ваші. Я вас приветствую. Добрый день. Вадим Васильевич, первое слово вам. Ваши оценки, как прошел этот год, первый год президентства Виктора Януковича? Ну, сложно быть объективным, потому что я представляю правящее большинство и политическую силу, которая делегировала президента в качестве кандидата. Однако, если быть объективными и действительно оценить ситуацию в Украине за последние 20 лет, то мы должны все же сделать вывод что за 20 лет независимости Украины в Украине не было ни одной реформы, не было по сути ничего сделано, а бездарно проели то, что получили от результатов развала Советского Союза. И те реформы, которые сегодня с болью, с кровью, с потом все равно нужно делать, они должны были пройти еще 5-10-15 лет назад, когда э, режим прочности был гораздо выше. Можно обвинять в чем угодно президента, однако он объективно понимает ситуацию, и он пошел на эти реформы, без которых перспективы Украины нет. Для всех понятно, очевидно, что невозможно, ну, только в детском саду дети могут рассчитывать, что заснешь в одной стране, проснешься в другой, волшебной стране ОС. Инокович, реально запустил механизм реформ. Это административная реформа, это судебная реформа. Как бы их ни критиковали, это те реальные шаги, без которых перспективы у нашего государства в принципе не было. Он готовит конституционную реформу. Да вообще должно быть до 15 реформ, о которых он говорил. Они сложные, они непопулярные, но мы должны четко понимать, если мы объективно хотим будущего как для себя, так для страны, так и для наших детей, что мы эти реформы должны сделать, мы должны пройти. Единственное, в чем, я думаю, все эксперты без исключения объединены, в том, что впервые за последние пять лет, за год президентства Януковича стало понятно, что в стране есть власть, что власть что-то делает, и власть понимает, что она делает. И вот такого триумвирата, Верховный Совет, Комитет Министров и Президент, которые работают в одном направлении, наверное, уже лет 10 не было в стране. Это очень позитивно, это очень хорошо. І дай Бог щоб единство і далі і щоб ми в итоге достигли консенсуса з обществом, щоб был так называемый общественный договор. Понимаем, що сложно, але понимаем, для чого ми повинні все потому перетерпіти, тому що, в протягом случае, як я вже сказав, будущего не буде ні у нас, ні у страны. Пане Вадиме, те, що ви вже заговорили, це був рік реформ. Попередній весь так рік скажіть найскладнішим, найгострішим питанням все таки яка реформа ви виділили, що це було? Самая конфликтная реформа, конечно, та, которая затрагивает интересы людей. Это пенсионная реформа, без которой нам не обойтись. Это реформа трудового законодательства, жилищного законодательства и проблемы ЖКХ. Это четыре кита, которые в первую очередь сбьют по населению, и мы должны эти механизмы, как все же реформы провести с минимумом потерь для населения. Пане Вадиме, зараз з нами на прямому зв'язку голова Кировоградської облдержадміністрації Сергій Ларін. Ми почуємо зараз його точку зору, його оцінки цьому першому року президентства Віктора Януковича. Я вас вітаю пане Сергію. Тож вам слово. Ну, наша команда працює на Кирогращині. Може стільки часу, скільки перебуває на посаді і Віктор Федорович Янукович. І від самого початку, мого мого призначення, головою адміністрації, ми спрямували. Свої засилля на реалізацію головної стратегії області із має перетворитися на регіон потужної переробки від Урану, який в нас добувається і до молока. І ми розробили програму, яку назвали Центральний регіон 2015, а Червоградська область знаходиться в центрі України, яку підтримав Віктор Федорович Янукович, який був у нас в жовтні минулого року. І ця програма вже обласною радою затверджена, вона реалізується. В тому році ми вже завдячуючи в тому числі центральним органам влади, ми відкрили гонкоцентр, який роками не міг відкритися. В краєзнавчий музей, ми відкрили ліцей, один з найкращих в Україні, це навчальний заклад. Ви видали ще більше шести біля шестидесяти машин ветеранам, причому не за бюджетні кошти. Відкрили біля е, сотні спортивних майданчиків, теж на забюджетні кошти, і так, далі, так далі. І сьогодні ми спрямовуємо свої зусилля на те, щоб кожна людина почувала себе комфортно в Кіровоградській області, не зважаючи на те, де вона буде жити, чи в маленькому селі, чи в райцентрі, чи в обласному центрі. Дякую вам, пане Сергію. Нагадаю, це був голова Кіровоградського облдержадміністрації Сергій Ларін. Пане Вадиме, продовжимо нашу розмову. Скажіть думки самих українців. Цього року також розділилися навіть серед тих, хто був прибічниками Януковича. Чому ви думаєте, так разяться дійсно настрою суспільства? Як ви взагалі їх оцінюєте зараз? Ну, различаться, потому что одне дело ожидания, а другое дело робота, яка має Ну, Мягко говоря, українське сообщество ну, разбаловали, постоянными социальными обещаниями, необоснованными порой, и реализация этих обещаний только для того, чтобы пройти позитивно избирательную кампанию. В итоге пакет социальный у нас стал таким огромным и неподъемным для бюджета государства, что бюджет просто не смог его перенести, этот социальный пакет, и нам придется все же привести все в соответствии с нормальными стандартами и нормами. Да, у нас европейский выбор, но европейский выбор не в том заключается, чтобы быть в Евросоюзе, а в том, чтобы у нас нормативы жизни были, как в Европе. Но дело в том, что по многим показателям вопрос баланса: то, что мы зарабатываем, то, что мы получаем, он в разы отличается от европейского. А даже в Европе мы видим, какие массовые потрясения сейчас идут, когда люди жили непосредственно. Это и Греция, это Испания, это и Германия, это Италия. Это колоссальные потрясения, многомиллионные демонстрации. Однако при этом, если объективно, еще раз я сказал посмотреть, то нам не удастся достигнуть ничего, если мы не поймем, что от многих вещей необходимо отказаться. Сейчас выступал Сергей Ларин. Мы с ним, если работали в парламенте, к нему отношусь с глубоким уважением. Должен сказать, что это один из немногих губернаторов, одна из немногих областей у нас, где вот, когда он фразу высказал такую интересную, чтобы человеку, вне зависимости, в большом городе или в маленьком он живет, было комфортно. Вот он сумел объединить все политические силы в этом городе и в этой области таким образом, что, вот проанализировав ситуацию за год, там не было публичных конфликтов, не было скандалов, не было через колено никого не ломали. Все идет в состоянии общественного договора, общественного согласия. Это один из таких серьезных примеров для всех наших губернаторов и вообще для нашего общества. Если мы хотим что-то делать, нужно объединяться. По отдельности мы ничего не сделаем. Вадим, а зараз у нас есть телефонный звонок в студию, тоже алло, мы вас слухаем, ваше питание. Здравствуйте, меня зовут Людмила Крым. Вообще очень много вопросов, Потому что местная власть во главе с руководителем автономии Василием Джорд и безобразно себя ведут. Но в частности меня интересует вопрос по поводу кинотеатров. Все фильмы у нас идут на украинском языке, и русских посмотреть вообще невозможно. Вопрос понятен. <свес> Ситуация, честно говоря, парадоксальная. В составе нового правительства был изменен приказ по Министерству культуры, который ухудшил даже положение. С вопросом дублирования фильмов. Фракция партии регионов об этом регулярно на совещании говорит. Мы неоднократно обращались к Николаевичу Азарову. Он регулярно нас обещал в этом вопросе поддержать. Но, по мнению экспертов, здесь завязана какая-то коррупционная схема, какая-то коррупционная модель, а абсолютно не вопрос развития кинематографа, либо украинского языка. Но эта проблема возможна к решению при принятии закона проекта о языках под авторством Гриневецкого, Ефремова и Симоненко. И сегодня Виктор Янукович, отвечая на вопросы зрителей, сказал нашим оппонентам, что нет в парламенте закона, который запрещает использование украинского языка, либо ухудшает его положение. И есть действительно у нас законопроект, который прошел все необходимые европейские экспертные институции, и он действительно обеспечивает права человека в нашем государстве, в том числе и языковые. Поэтому для нас сегодня очень важно набрать 10-26 голосов, не хватает буквально десятка, для того, чтобы мы закон приняли, и тогда в том числе будет реализовано то, о чем вы сказали, чтобы дистрибьютор, тот прокатчик фильма, сам определял, на каком языке фильм он должен прокатывать, потому что это не дело когда государство вмешивается административным способом в рыночные отношения. Зритель сам определяет, что он хочет смотреть, потому что он платит деньги. А так получается, человека дважды наказывают. Сначала ему не дают посмотреть то, что он хочет, а заставляют, чтобы он за свои деньги получал тот продукт, который ему не интересен. Вот такого в нормальном демократическом государстве быть не должно. Поэтому, когда крымчан обвиняют в том, что они украинофобы, что они ненавидят украинское государство, это знаете, кто говорит? Это говорят люди, которые ну, в идеологии фашистской, по сути, вырастали, потому что они думают, что кроме их точки зрения ничего нет. Дмитрий Янукович очень четко по этому поводу сегодня сказал. Мы разные, но мы обречены жить вместе. Поэтому нужно все же слышать друг друга и понимать, и поддерживать. Поэтому если на юге, на востоке, в центре Украины люди имеют родной язык украинский, венгерский, румынский, новогреческие, то они должны иметь это право, по крайней мере, начиная с детского садика до высшего учебного заведения, обучаться на этом родном языке. Все остальное потом будет сбалансировано. И принять этого закона, эту модель нам все же поможет реализовать. Вадим Васильевич, сейчас мы прорываемся на бизнес-новины, а потом продолжим нашу разговор.